Кіраўнік байпол Александр Азаров ўжо ў нашай студыі. Добры вечар. Добрый вечер. Спадар Александр, кіроўцы 97 такія раптам небяспечныя для рэжыму, для гэтак званых сілавікоў. Чаму такая актыўнасць вакол іх? Но это новый вид протеста, и этот протест, он небеспечен, потому что не позволяет силам режима Лукашенко приехать к месту акции протеста. То есть автомобилисты могли создать такой затор, что спецтранспорт силовиков не приезжал вовремя, и благодаря этому белорусов собиралось очень много, и организовывались массовые акции протеста. Вот поэтому была поставлена задача именно уничтожить протест автомобилистов. Раньше таких протестов не было. Это как раз находка 2020 года. Вот, и этим занимался, конечно же, ГУБОПик Михаил Бедункевич. Але там, наколькі я паглядзеў, на гэтым тэлеграм-канале кіроўцы 97 было 5000, так, усяго падпісантаў. Ці гэтая сіла 5000 падпісантаў можа быць сапраўды такой небяспечнай? Вообще, если 5000 автомобилей выйдет в одно место в городе Минске, то создастся полный коллапс. Весь Минск станет просто. Ну, то поедуць танкі па гэтых аўтамабілях. Ну, сейчас да, но в 2020 году еще такого не было. То бок сітуацыя змяняецца вельмі дынамічна, атрымліваецца тое, што з'яўляецца ў вашым новым расследаванні. Што тут найбольш, пра што мы найбольш павінны размаўляць? Што самае жудаснае і жахлівае ў гэтай справе? Ну, вообще мы показали, самое основное, наверное, изюминка – это допрос Кульши Виктории в условиях ИВС. Этот допрос записывал сам Михаил Бедункевич и, скорее всего, с использованием оперативной барсетки. Значит, и мы видим, каким образом он проводит опросы, каким образом он склоняет, психологически давит на саму Кульшу с тем, чтобы она пошла на сотрудничество, и мы видим, что хочет Бедункевич от нее, то есть выманить других активистов из-за границы, установить администраторов и их в последующем задержать. И какие методы он использует для давления? Он, значит, рассказывает про семью, рассказывает про долгие зимние вечера в камере, где никого нет, следователь не вызывает на допросы, идет месяц, 2, 3, 4, человек сидит. Вот это он все рассказывает, он психолог хороший, он это разбирается. И таким образом другие люди, просмотрев это, они при задержании, уже видя эти психологические способы, могут уже им противодействовать. Виктория, кстати, отлично справляется. Она отвечает: едьте, заберите, да, что вот мне хотите, едьте, заберите, вот. Тут у гэтай сітуацыі таксама ўзгадваюцца так званыя пакаяльныя відэа. Тут адрозненне ў чым? Што гэта менавіта допыт беспасярэдні, так, на гэтых кадрах? Да, конечно, это оперативная съемка, которая используется в уголовном деле только. Если опер посчитает нужным предоставить эти документы, если он считает, что это доказательство в этом видео, он предоставляет это следователю, и это используется в суде в качестве доказательств для привлечения человека. У гэтай сітуацыі, калі я гляджу на гэтыя кадры, то асабіста ўзгадваю там апісанне допытаў у савецкія часы. НКВД, калі рабіла па той жа сістэме гэтыя допыты праводзіліся. Застрашванні, шантаж блізкімі, нейкія прапановы, выманьванне з-за мяжы. Гэта ўсё ўжо праходзілі ў гісторыі. Так учебники остались те же, поэтому ничего не поменялось. С 30-х годов все учебники переписываются год от года, и эта практика используется белорусскими спецслужбами до сегодняшнего времени. Якая ваша мэта гэтага інфармавання пра злачынства, тыя, якія мы назіраем на кадрах? В нашем расследовании мы установили тех сотрудников спецслужб, которые причастны к незаконному привлечению данных лиц, потерпевших к уголовной ответственности. То есть эти люди в последующем, как и Бедункевич, как и там опера указаны конкретные, вот, судьи, прокуроры, они будут привлечены в будущем к уголовной ответственности за незаконное привлечение к уголовной ответственности, за незаконное задержание и другие преступления. Петро Александр, ці вы сапраўды верыце ў гэтую адказнасць? Калі мы ўжо гаварылі пра савецкае мінулае, то там
Каты неяк не надта адказалі за тыя злачынствы, якія чынілі ў часы сталінізму і потым спакойна сабе жылі дзесяцігоддзямі ў гэтай краіне. Гэтыя людзі таксама спакойна пачуваюцца ў Беларусі, а нават ездзяць у той жа Дубай, дзе ўдзельнічаюць у алімпіядзе сілавікоў, а спецслужбы, прадстаўнікі спецслужбаў ЗША паціскаюць ім рукі. Вообще, если режим Лукашенко останется, даже если Лукашенко умрет, но придут к власти его же подельники и установят такой же самый режим, то, конечно же, они не будут привлечены к уголовной ответственности. Но наша задача их привлечь к ответственности, наша задача сменить этот режим, и мы должны бороться ради этих людей, которые сидят сейчас в тюрьмах, ради тех, про кого мы делаем расследование. Мы не можем остановиться и будем бороться до конца. Ці чуюць гэтыя галасы ў замежжы, бо тое, што я кажу, прайшла алімпіяда сілавікоў у Дубаі. Былі ўдзельнікі Расійскай Федэрацыі, Беларусі, а таксама былі ўдзельнікі з боку краін НАТО. І яны паказвалі сваю сістэму дзеянняў. Па сутнасці, многія спецслужбы робяць вялікія вочы, як можна было да такога дапусціць. Як тыя ж кадыраўцы прыехалі на гэту алімпіяду і разам са спецслужбамі і прадстаўнікамі НАТО праводзілі гэтыя вучэнні. Но вообще это специфика страны. Арабские Эмираты, они очень плотно сотрудничают с режимом Лукашенко, в том числе в области противодействия значит, экстремизму. Спецслужбы режима Карпенков постоянно возят туда команды белорусского спецназа, которые участвуют в этих соревнованиях. Это уже продолжается не один десяток лет. И там же находятся и деньги Лукашенко. Виктор Лукашенко отвечает вообще за Арабские Эмираты, сын диктатора. Вот он туда выезжает и на гонки, мы знаем, регулярно. Вот и там, где эта страна, наверное, запасной путь отхода Лукашенко. И когда его отстраним мы от власти, тогда он, скорее всего, Спакойна поедет будзе жыць у в Дубаі. Арабские Эмираты, да. Атрымліваецца, што таксама далей забярэ мільёны і будзе спакойна пачувацца Да, ў но гэтай то, что сітуацыі. другие спецслужбы там же находились и общались с представителями режима Лукашенко, это не значит о том, что они согласны с ним сотрудничать. Они также по приглашению туда приехали, возможно, они не знали, что будут там спецназ из Беларуси. Вот они участвовали в соревнованиях, но в рамках приличия вынуждены были с ними общаться. Вот, но это не значит, что они подписали договора и о чем-то договорились. Якія слабыя спецслужбы, калі яны не ведалі, што там будзе адбывацца, на тое выглядае. Яшчэ адно пытанне. Вы гаворыце пра тое, і гучыць гэта ў гэтым відэа матэрыяле, што прапануе Бедункевіч выманьваць з-за мяжы тых, хто з'ехаў. У такім выпадку Дубай і шэраг іншых месцаў вельмі небяспечныя для беларусаў. Пра гэта трэба нагадваць увесь час. Да, значит, Лесь Михалевич недавно в интервью как раз и называл страны, в которых белорусам беспечно в первую очередь. Это страны Евросоюза и США. Все остальные страны под вопросом. Страны СНГ, Африка, Азия, ну и в том числе Арабские Эмираты. То есть если ты берешь на себя риск поехать в такую страну, то ты берешь на себя риск попасть в тюрьму, вернуться в Беларусь оттуда и быть задержанным. Адным словам, трэба быць вельмі уважлівымі. Дзякуй за ваше расследаванне, дзякуй, што прыйшлі ў нашу студыю. Александр Азараў, спадарства у нас у гасцях.